Жители Казахстана придумали новый способ борьбы с телефонными мошенниками. Если они подозревают, что им под видом сотрудников банка звонят жулики, они просят разговаривать с ним по-казахски. Недавно жительница города Актау Айнур воспроизвела у себя на страничке в соцсетях диалог. Здравствуйте, Айнур. Меня зовут Дмитрий. Вы заполнили у нас анкету. Сіз кімсіз? Менің номерімді кім берді сізге? Мен сізді түсінбеймін. Можете говорить на русском? Мне так удобнее. Маған қандай себеппен қоңырау шалдыңыз? Не керек сізге? Продолжала Айнур. В ответ он бросил трубку. Телефонный обман. Проблема финансового мошенничества в Казахстане обострилась в период пандемии. Массовый переход на безналичный расчет и использование онлайн-банков с помощью приложений в смартфоне не только сделали жизнь пользователей удобнее, но и открыли для преступников новые возможности. За последние 10 лет количество зарегистрированных случаев мошенничества в стране выросло вдвое. Причем только за 10 месяцев 2021 года в Казахстане было возбуждено более 34 800 уголовных дел по таким статьям, почти на треть больше, чем в годом ранее. Стоит учесть, что далеко не все жертвы обращаются в полицию. Часто одно уголовное дело объединяет несколько однотипных преступлений. Среди разных видов мошенничества у жуликов популярны всего два способа разводки жертв. Первый. Человека уговаривает взять в банке кредит, передав деньги другому. При этом заверяет, что решает вопрос с представителем банка через родственников и друзей, и выплачивать долг им не придется. Многие в Казахстане привыкли, что можно обратиться за помощью через друзей или родных, и это иногда играет на руку мошенникам. Поэтому некоторые из них соглашаются. Язык защищает. При звонках в Казахстан многие телефонные мошенники не ориентируются в казахстанских реалиях. С годами они научились выговаривать названия местных банков, освоили деловой сленг. Например, в Казахстане привлечение инвестиций часто называют фондирование. Не самый распространенный в России вариант. Однако по-прежнему подводит произношение. Самые характерные ошибки в слове тенге, название местной валюты. Вместо звука «е» произносят «э», а звуки «о» в именах превращаются в «а». Например, «алжаз» вместо «олжаз». Люди, незнакомые с казахским языком, часто не улавливают такие нюансы. А казахстанцы, даже местные славяне, улавливают это очень хорошо. Дружба народов. Рекомендации, как не попасться на удочку мошенникам, дают даже банки. Банк в своих листовках «Как распознать мошенника» советует. Во-первых, обратить внимание на акцент. Многие неправильно произносят имя и слово «тенге». Говорят «тенге». Во-вторых, рекомендуют просто ответить на казахском языке. Часто звонки поступают из-за пределов Казахстана, где не говорят на казахском языке. Они не знают казахского языка. В-третьих, при разговоре следует уточнять адрес банка. И если собеседник растерялся или начал уходить от разговора, то следует прервать звонок. Ну и конечно, ни один банк никогда не спросит данные вашего счета и карты. Дополнительно, местные эксперты советуют помнить, что платить за взятый кредит придется в любом случае тому, на кого он оформлен. Причем это касается не только жителей Казахстана. А пока политики пытаются то сблизиться в рамках Евразес, то дистанцироваться друг от друга, цифровые каналы позволяют мошенникам действовать вне зависимости от государственных границ, пользуясь сохранившимся языковым единством на постсоветском пространстве. Учитывая, что в Казахстане по официальным данным русским языком владеет около 90% населения, мошенники и дальше могут использовать этот фактор в своих схемах. Если, конечно, страны не договорятся о взаимодействии по вопросам преследования мошенников.
Правда, некоторые звонящие из-за границы. казахстанцев это не избавит. С другой стороны, это говорит о том, что политика политикой. Несмотря на разногласия между государствами, русский язык остается языком общения на постсоветском пространстве. Если вам понравилось видео, прошу вас, поставьте лайк. А если не понравилось видео, прошу вас, поставьте дизлайк. А также прошу вас, напишите в комментариях, что вы думаете по поводу этого видео. Нам важно знать ваше мнение. Мы стараемся для вас делать интересные видео. Всех благодарю, что были с нами. Всем желаю крепкого здоровья и удачи. До новых встреч, друзья!